Раньше дальше есть. Уже помнишь, раньше куда? Да, туда он пошел. Сейчас, конечно, будет. А сейчас он теперь заезжает туда, да? Вот сейчас прям до станции едет. А раньше он не ездил, да? Когда мы с тобой Да, пошли? мы ездили до станции прям. Сейчас Ездили, да? потом скажу. Куда? Что тогда помнишь? Все, потом скажу. Вот она, конечно. А это конечная, наш конечная? Станцию снесли. А мы же в ту трассу. А мы поездом сюда ездили.